by the one, the only, Taron Chester. Hello. Taron, is there anything you'd like to say to everyone? Paul, I have only one thing to say to everyone out there. To life, l'chaim. L'chaim to life. Here's to the father I've tried to be. Here's to my bride to be. Drink l'chaim to life. L'chaim to life. Life has a way of confusing us, blessing and bruising us. Drink l'chaim to life. God would like us to be joyful, even when our hearts lie panting on the floor. How much more can we be joyful, even when there's something to be joyful for? To life, l'chaim. To title my daughter, my wife. It gives you something to think about, something to drink about. Everyone watching at home, I want to say Nastrovia! 1, 2, 3, 4! To laser wolf, to Tavia. Title my daughter, my wife. It gives us something to think about, something to think about. Drink l'chaim to life, l'chaim. To title your daughter, my wife. May all your futures be pleasant ones, alike our present ones. Drink l'chaim to life. Long life! It gives you something to think about, something to drink about. Drink l'chaim to life!
and sip a drop of schnapps in honor of the great good luck that favors you and you and you. We know that when good fortune favors two such men, it serves that we should, we deserve it too. To us and our good fortune, live happy, live healthy, long life. It takes a wedding to make you say, let's live another day. Drink l'chaim to life, l'chaim, l'chaim, l'chaim to life. It takes the mirror to make you say, let's live another day. Drink l'chaim to life. Какое прекрасное начало нашего шоу. Клезме Бенд Чатни и Дарон Честа. To life и добро пожаловать на живую трансляцию русскоязычного концерта Дунеры «Музыка вечна». И к нам уже стали приходить живые сообщения. Oh my God, Чатни, superb. And Дарон is a prince of song. I couldn't agree more. Но прежде всего мы хотим выразить уважение коренным народностям Австралии, на чьей земле мы живем и работаем, а также старейшинам, прошлым, настоящим и будущим. 2020 год. Очень необычный год. Для нас, сделанных в СССР, слова «комендантский час» и «строгая изоляция» напоминают с трудом забытое прошлое. Такое ощущение, что мы опять живем в эпоху социалистического соревнования. Но на этот раз social distancing соревнуется с social networking. И сейчас, как никогда, нам нужно быть вместе, поддерживать друг друга теплом, надеждой и улыбкой. И поэтому мы решили пригласить вас на праздничный ханукальный огонек в украинский ресторан «Наша каска», где собрались наши любимые русскоговорящие музыканты Австралии. И открывает нашу музыкальную программу молодые, талантливые звезды международной классической музыки, замечательная пара, оперная дива Эленор Лайонс и пианист и дирижер Владимир Фаншель. Будет сонный блик, и
Большое спасибо. Друзья, для вас играл замечательный музыкант Сиднея Алекс Паркман, выпускник знаменитой Одесской школы столярского и Киевской консерватории. А к нам продолжают поступать сообщения. We also have over 70 people watching live from Emmanuel Synagogue. Apparently, they are all on the vodka shots. Sounds like a wonderful time to us. It definitely is. And please don't forget to leave your messages. We love to read them, to answer your questions and hear your feedback. И ничего, что я по-английски. Но мы продолжаем наше музыкальное путешествие по Украине. Наш следующий гость, а точнее гостья, Марьяна Сывак. Многие знают Марьяну как организатора и солистку зажигательного ансамбля украинской и восточноевропейской музыки «Джага Бен». Марьяна также играет на скрипке в симфонических оркестрах и Сиднейской филармонии. Но сегодня она выступит в жанре музыкальной комедии. Итак, встречайте. Для вас поет украинская Эдит Пиаф. Thank you very much, and I'm absolutely thrilled and honored to be here and sing for you guys. However, my song is very, very serious, and I would say the Russian speakers will have more benefits than French speakers if they're listening to our song. And fantastic Eddie Bronson on accordion with me. Michel, не пари могу, не пари могу, Michel. Michel, не помриз дуро, не помриз дуро, Michel. Не стриги газон, если не сезон, это не резон, Michel. Не трави собак, не паши за так, ты же не дурак, Michel. Michel, как горит нутро, как горит нутро, Michel, Michel, я налью ситрон, я налью ситрон, Michel, не беги тропье, не беги тропье, что подешевальон, Michel, а беги тропье, а беги тропье, что подороже, Michel. Michel, не помриз дуро, не помриз дуро, Michel. Не беги тропье, не беги тропье, что подешевальон, Michel. А беги тропье, а беги тропье, что подороже, Michel. Michel, ты смотрел меню, ну и что там есть из того, что можно брать уже, Michel. Урони гаяль на того судью, что живет на первом этаже, Michel. Ты помнишь Мари, Michel? У нее дизентерия, Michel. Я налью ситрон, о, Michel. Добрый вечер, добрый день. Перед вами Zulia and the Children of the Underground. Иногда мы называем себя Zulia и дети подземелья. Мы из Мельбурна. Нас обычно 6 человек, но
Двое других не влезли в кадр, поэтому мы только четвером сегодня. Но вы понимаете, да, что у нас был локдаун, и нам еще пока не разрешают то большими группами выступать. А сегодня мы вам споем татарскую песню, называется «Цветок мака». И я даже перевела пару куплетов на английский язык, так что вам будет все понятно. Это песня из моего детства, вот как раз вот этот весь наш карантин и локдаун меня вдохновил вспомнить старые песни из моей ностальгической юности. И вот мы подготовили эту версию для вас. Спасибо за внимание. Thank you.
Большое спасибо. Люкас Михайлидис на гитаре, на контрабасе Эндрю Теннер, на аккордеоне Энтони Шульц. Меня зовут Зуля Камалова. Всего вам доброго. Спасибо, Зуля. That was beautiful. We are Chutney. This is Odessa Balgush. Thank you.
такой музыкой просто трудно устоять на месте. И надеюсь, что вы танцевали вместе с нашей съемочной группой. Это было здорово, группа Чатни. And we keep getting messages from Josephine, loving Chutney. Loving all the music. Will this become a yearly event? I hope so. Sounds like a good idea to us. We'll have to wait and see. So far, we have people viewing from Sydney, the Illawarra, Melbourne, and Perth. Plus, Barbara and Bill are watching from Goulburn, New South Wales. Hi, Barbara and Bill. Actually, let us know where you're watching from. Anyone from outside Australia? А мы продолжаем наше виртуальное музыкальное путешествие. Украина через Татарстан с очаровательной Зулей, призером премии Ария, с посещением Восточной Европы и Ближнего Востока в Австралию. И причем в самую глубинку. Городок Мулумбимби в Новом Южном Уэльсе с населением чуть больше 3000 человек. Как нас туда занесло? Да потому что яркая достопримечательность городка – это необычный мужской хор. Хор Дасти Эски, не понимающий ни слова по-русски, исполняет песни исключительно на русском языке. Одетые, как советские пролетарии, ну, во всяком случае, они так думают, они поют так самозабвенно и с таким юмором, что мы не могли не включить их в нашу программу. Итак, встречайте. Our comrades from Malumgrad, русский хор Достоевский, в их первом выступлении после выхода на волю из карантина.
Дорогие друзья, Ханука Самех. Хорошо отмечать этот праздник нашей еврейской семье. Когда-то мы с вами в Советском Союзе были лишены этой семьи, этой связи, этого уникального чувства, что ты часть еврейского народа. Слава Богу, сегодня мы на свободе, мы в Израиле, вы в еврейской общине Австралии. И слава Богу, что есть такие замечательные организации, как Keren HaYesod и Jewish Care, которые заботятся о том, чтобы ваша связь с нашим народом, с нашей семьей, с нашим государством никогда не прерывалась. С праздником вас! Hi, I'm Claire Vernon, the Chief Executive Officer at Jewish Care, and I want to thank you all for joining us for the concert. Jewish Care's association with people from the former Soviet Union has been a long and rich association. We've continued to support the community by providing programs for children, young people, people struggling at various times, and being there as people age. I thank you all for contributing and supporting the organization and wish
you well in the future. Thanks. Thank you.
Wonderful it is to be here with you all, and this is the wonderful trio from Russia with Love. We have Eduard Bronson on saxophone and Anatoly Tarzynski on the cello and Leonard Bichler on bayan. The next song that we'd like to bring to you is written by Eduard Bronson. It's in theme with this event. It's called Musica, and the beautiful lyrics have been written by Zhiana Alifanovna. Big round of applause to those two. Призрачно летят воспоминания в прошлом, и любовь, и доброта. Только одиночество печально, сердце у меня поет всегда. Снова меня чувства накрывают, будто океанской волной. Грусть и радость не переставая, трепетной во мне звенят струной. Ласковым звучанием любовна музыка наполнит опьяна, и мелодия божественная словно поцелуй желанного вина. Музыка, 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 ла-ла-ла, музыка, музыка, музыка. Thank you.
спасибо огромное. Очаровательная София Марковцев, известная исполнительница русских песен и солистка Сидней Балалайка Окестра. София является дипломантом Международного фестиваля русской песни. А также выдающиеся музыканты Сиднея Анатолий Торжинский, Леонид Бишлей и человек-оркестр Эдди Бронсон, который вместе с нашей Жанной Алифановой является автором последней песни. Спасибо еще раз. And we keep getting more messages, and they're so lovely. Comment from Pauline from Melbourne. I was born in Ukraine 71 years ago. Just love this. Thank you. Thank you, Pauline. Comment from Elizabeth. Thoroughly enjoying performance. Takes me back to my mom's music, which is good. Thank you so much. Thank you. Thank you, Elizabeth. There is also a comment watching from Wodonga. Hi there. Had planned a trip through Russia this year. Maybe never now. Oh, never say never. And we have some overseas viewers, which is fantastic. Welcome to Josephine watching from Rome, Italy. And our viewers in New Jersey. I bet I know who you are. And South Africa. Thank you. У многих профессиональных артистов и музыкантов есть свое хобби. Например, работать с официантом в ресторане, водить такси, вдыхать полной грудью пыль на строительной площадке. Обычно это люди высокого интеллекта, тончайшего вкуса и в очках. Как, например, наш гость из Мельбурна, мой близкий друг Зиновий Ком, наш любимый бард. Мастер на все руки и на всю голову, который находит красоту и тонкий юмор в самых неожиданных закоулках повседневной жизни. Зиновий Ком. Ничего, немножко ностальгическое. Помнишь, Маш, как гуляли мы в Таврическом саду? Целовались, обнимались у прохожих на виду. И витало рядом нечто, застилая нам глаза. Жизнь казалась бесконечной 40 лет тому назад. И витало рядом нечто, застилая нам глаза. Жизнь казалась бесконечной 40 лет тому назад. В луже тонет лист кленовый, по сугробам снегири, как по нотам на дворцовой зажигали фонари. Помнишь, Машка, дверь у Машки, да за окнами капель, с неба сыпались ромашки на раскрытую постель. Помнишь, Машка, дверь у Машки, да за окнами капель, с неба сыпались ромашки на раскрытую постель. Прогремел пустой трамвайчик, отозвался парапет, чья-то вредная собачка злобно тявкала во след. Помнишь, наш январь капризный, две получки до весны? Жалко, были мы по жизни, как мосты разведены. Помнишь, наш январь капризный, две получки до весны? Жалко, были мы по жизни, как мосты разведены. Маш, звон копили Ленинград и старый сад, где гуляют наши тени вот уж 40 лет подряд. Помнишь, Машка, дверь у Машки, да за окнами капель, с неба сыпались ромашки на раскрытую постель. Помнишь, Машка, дверь у Машки, да за окнами капель, с неба сыпались ромашки на раскрытую постель. С неба сыпались ромашки на раскрытую постель.
Друзья, это было неудачное свидание. Хотя не было такого случая в истории музыки, чтобы свидание с Алексом Паркманом и Львом Новиковым могло оказаться неудачным. А знаете ли вы, что Лев Новиков покорил своей игрой концертные залы мира от Московской филармонии до Сиднейской оперы? А также он является победителем берлинского конкурса «Золотая Ханукия». Да, эпидемии приходят и уходят, а музыка вечна. Кстати, у каждого уважающего себя еврейского музыканта на период карантина должно быть три кипы. Праздничная кипа, повседневная кипа и джоб-кипа. Ну, а мы продолжаем
наше музыкальное путешествие. И нас ждет встреча с выдающимся австралийским композитором и пианисткой Еленой Кац-Чернин. Произведения Елены звучат в концертных залах и театрах всего мира, на телевидении и в кино. Но сегодня Елена любезно пригласила нас к себе домой, в Святая Святых, где и рождается эта великолепная музыка. Спасибо большое, я вас скоро увижу, и музыка вечна. Здравствуйте, дорогие русские друзья. Меня зовут Лена Кац-Чернин, и я очень рада вас видеть в моем доме. Здесь я живу, здесь я работаю, здесь я пишу музыку. И я очень рада для вас играть на моем инструменте, на моем пианино, на котором я пишу свои произведения. Вещь, которую вы сейчас слышали, ее зовут русский рэг. Russian rag was the piece I just played. And I hope to see you very, very soon again. And музыка вечна! Des yeux qui font baisser le mien, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit
d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, me le jurait pour la vie. Dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Kshéli bibi zootai, nitzmedet esfatai, chayai vudim lanetzach. Tilchash milim chamot, מילים מנחמות שמרפות כל פצע. היא אל תוך ליבי חודרת ואושר כל זוהרת, אני עוד לא ידעתי. היא בשבילי ואני בשבילו, היא בקולו ראשי עליי סובב, מכה הלאומי Новых просит. Мир сменил навеки свет, о, розы рассвет вдаль облака носит. На мула бесия солнце любви, о, поводри мне слова эти снова. Нам думы так плохо, а будет ночь темна, я любя. Hold me close and hold me fast, this magic spell you cast, this is love en rose. Allez, hop, on y va. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see la vie en rose. Oh, your heart, I'm in a world apart, where all the roses bloom. When you speak, angels, they sing
songs. Give your heart and soul to me, and life will always be la vie. Какой же русский не любит французский шансон? Илан, please, come back here. Oh, thank you, thank you. Am I good to go without a microphone? Can I just roll like this? Excellent. Should we have a seat? Yeah. Hi, everyone. Okay. Друзья. Друзья. Good. Илан Кедрон, известный австралийский композитор и певец, записавший несколько альбомов, ставших платиновыми. Лауреат премий ASCAP и EPRA и просто отличный парень. Okay. А также Илан — художественный руководитель Дунере, которая и организовала этот замечательный вечер. Илан, could you please tell us a few words about Dunere? Of course. Now, first of all, thank you so much, Angela, for being such a fabulous host. I'm sure you'll all agree at home. Oh, yeah? Thank you. Unbelievable, unbelievable. It's been such a pleasure working with you and just such a pleasure organizing this show with you. There's many, many people to thank. But first of all, I mean, this is really brought to you by Dunere. It's a presentation of ours for everyone at home. The whole idea is to give us all, no matter how old you are, a sense of belonging, a sense of purpose through art, through literature, through health activities, and through food, of course, and maybe spirituality. What tickles you? I don't know. But certainly it's been a real journey getting here. It's been a fantastic year of ups and downs, of course. But it's culminating in this. It's wonderful. This concert, by the way, is brought to you by Jewish Care, who have been here for the community since 1936. Today Jewish Care provides services for the entire family, from youth through to old age. If you need professional help with any problem, or if you just want to be more connected to our community, call Jewish Care. I'm not sure of the number exactly. I don't have it in my phone right now, but Google. Thank you to Jewish Care New South Wales and also to UIA. And of course, where we are right now, you guys might not know, but we are in a restaurant in the middle of Bondi called Nasha Kazka. Fantastic restaurant, great food and entertainment all throughout the week. Also, we'd like to thank the Australian Jewish News and J-Wire and Sheer Madness and all the donors. Of course, Emmanuel Synagogue, who have like loads of guests there right now. So we're going to wave. Should we give them a Absolutely. Wave? Hey, everyone. Hi. Over at Emmanuel Synagogue. And to our 4,000 plus Dunerian audience who have laughed, listened, learned and journeyed with us across 100 live Dunere original events since lockdown. So it's been entertaining. And Ilan, what does Russian music mean to you? Oh, it's a great question, but it's easy to answer. Russian music comes from the soul, comes from passion, and my grandma's Russian. So I'd also like babushka. To say hello to her, to my babushka Peggy, Nana, thank you very much. And my mother also used to make a great borscht, even though I know it's not Russian, but it's still the flavor. Oh. But also piroshki as piroshki, well. Love piroshki. Beautiful. You're making me hungry, Ilan. Yeah. Well, come over to my house later. I'll cook for you. Don't worry. Deal. But, you know, music is something that, as you said before, you said something very beautiful, that viruses come and go, empires come and they fall, but music is forever and music is everywhere. And, you know, as you pointed out already so beautifully, that even in this show, we had people joined together by Russian music, whether they're from Russia or not. We had, you know, people from Ukraine, Tartarstan,
Belarus, Uzbekistan, Israel, of course, Australia, and also different religions celebrated with us tonight. We have Hanukkah, Christmas, New Year. So it's really been a beautiful, beautiful little package. I hope you're all enjoying it. There's still a little more to come, though, I think. Absolutely. Would you like to do the honors and reach some comments from our viewers? Oh, look, this is beautiful. It's about yourself, so... Well, yeah, sort of. There's some, by the way, thank you everyone who wrote in the chat. Keep writing in the chat. And just to answer as well, I'm not sure if you pointed out, but this whole show will be available in a day or two to watch whenever you want. So you can send it to your friends, you can watch it anytime. But thank you to everyone who got involved in the chat. We have here from Dahlia. Dahlia, we've got messages here. Wow, Dahlia is hotter than Tina Turner. Of course she's hotter than Tina Turner. Tina Turner's hot though, but Dahlia. And Ilan more suave than Michael Bublé. Whoever wrote that's lost their mind. Michael Bublé is very suave, extremely suave. From Fima, Dahlia Dior is amazing, love it. And Eddie Bronson, brilliant. Whoa. Okay, guys. So, wonderful. It's been a pleasure, yeah? Absolutely. There's still something more to come. Absolutely, guys. So, is it okay that I switch to Russian? Yes, because I have the English translation right in front of me, so I can see it. All right. Друзья, не расходитесь. На закуску нас ждут музыкальные подарки. Большая, красивая, импозантная звезда. Солист московской оперетты и австралийской оперы Геннадий Дубинский. И затем неподражаемая Надя Гольский с зажигательным попурри русских песен. А мы поздравляем всех с праздниками и желаем здоровья, радости, путешествий и, конечно же, прекрасной музыки в наступающем году. Music forever! Yeah. Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуй, Австралия! Наступает Новый год и заканчивается этот странный 2020-й. Быстрее бы он проходил, и с ним уходили все наши проблемы, несчастья и так далее. И мы смотрим вперед, мы смотрим в радость, мы смотрим в счастье, мы хотим, чтобы у всех было благополучие, и чтобы у нас была у всех работа, особенно у музыкантов. Да? О, да. Да, сказали. Александр Паркмен и Лев Новиков. Ура! И мы надеемся, что песня, которую я сейчас спою и которую ребята мне саккомпанируют, вам понравится, поскольку вы ее знаете, и я бы хотел, чтобы вы пели ее вместе с нами. К долгожданной гитаре тихо прильну, осторожно и бережно трону струну, и она отзовется, зазывно звеня, добротою наполнив тебя. Настрою на лирический лад и знакомой тропинкой уйду в звездопад. Быть счастливой, как песня, попрошу я ее, и гитара взорвется, как сердце мое. La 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 la
К долгожданной гитаре я тихо приведу, осторожно, небережно трону струну. Ведь бывают гитары, они зазвучат, и большие оркестры покорно молчат. От зари до зари, от темна до темна, о любви говори, пой, гитарная струна. Спасибо. Kiedy noc zbliża się do rana. Ech, raz, jeszcze mnogę, mnogę raz. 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 To mam słabę głowę. Romans prawdzie stary jest, ale euro nowe. I jest taka dziwna moc skrzypca u cygana. Sam nie wiesz, kiedy noc zbliża się do rana. Raz, jeszcze raz, jeszcze mnogę, mnogę raz. Ech, raz, jeszcze raz, jeszcze mnogę, mnogę raz. Ech, raz, jeszcze raz, jeszcze mnogę, mnogę raz. Ech, raz, jeszcze mnogę, mnogę raz. Разветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила, песня заводила, про степнёва сизого орла, про того, которого луплила,
про того, чья песня берегла, про того, которого любила, про того, чья песня берегла. Давай, давай, Эди! Раз, два, казачок, раз, два, казачок, раз, два, казачок, два раз, хопа! Лай, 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 you to be my sweet honeybee, and if I were a tree growing tall and green, all I'd want is you to shade me and be my leaves. Hey there.